Сегодня мы начинаем мероприятие с целью предотвращения каких-либо ограничений движения по городу Одессы, которые не предусмотрены правилами дорожного движения Украины. Совместно Национальная полиция, Одесская главка, совместно с коммунальными службами муниципальной безопасности Одесского городского совета будут проводить демонтаж физических препятствий на стоянках, парковках, которые не предусмотрены правилами дорожного движения. Если сказать двумя словами, каждый житель, гражданин... Едущий по городу Одессе может остановиться на любой предусмотренной стоянке. А вот такими юни-паркерами они ее препятствуют движению. Данные юни-паркеры не предусмотрены правилами дорожного движения. Все а кто... это делается для комфорта жителей города Одессы. Кто их установил, Вот эти юни -паркеры? Эти юни устанавливают каждое учреждение, заведение, которое находится возле этих стоянок. Они вначале происходит как бы регистрация, установка данных стоянок, парковок по закону. Мы даем разрешение совместно со всеми городскими службами. Ну а затем данные физические лица, ну и юридические лица устанавливают эти юни-паркеры для того, чтобы никто, кроме их машин, не останавливался. Но это запрещено законом. Для того, чтобы было более комфортно жителям Одессы, мы будем проводить демонтаж. Какие-либо физические препятствия по пункту 15 15 правил дорожного движения, для, которые препятствуют остановке стоянки транспортных средств, не предусмотрены вот Мы начинаем уже постоянные мероприятия. Демонтаж начинается там, где люди не выполнили предписание. Им было дано предписание, в течение определенного срока они должны были демонтировать. Вот уже на улице Дерибасовская сегодня приехали, а там уже демонтировано, то есть собственник сам их демонтировал. А там, кто установлен законом срок по предписанию, не демонтировал. Будем уже проводить мероприятия по демонтажу, это будет постоянно. Всем абсолютно, где незаконно установлены такие юни-паркеры, будут выданы предписания национальной полиции, полиции муниципальной безопасности города, горсовета. И после этого, кто не демонтировал, будут... Мы будем их демонтировать. Есть места, где нет юнипаркеров, ставят конусы и стоит специально обученный товарищ, который не разрешает парковаться. Как нужно водителю поступать в такой ситуации? водителю, надо убирать этот конус и останавливаться, не обращать внимания. Если есть какие-то препятствия, вызывать полицию по номеру 102 и ему помогут. Зачем нам Давай. Ну вот здесь. Они сегодня өглөөтөө могол хийв. А тут уже сняли. А <мес> <мес> Вы представители Лаура вполне благодаря полиции, выступили в пустой детстве, проводили мероприятие политики, вы все документы. Ну кто-то, а, а что же эти поставили тогда? Кто поставил? Ну вот тут это государственное предприятие. Вот это государственные государственное предприятие. Они не имеют права на работу приехали, где они машины будут ставить. Вы думаете, вы сняли? Никто не будет ставить. Людям ходить надо, вот как пройти? Вот как вот мы не, не буду, вот тут билет, тут постоянно машины будут ставить. Я сейчас машины еду, чтобы под машину попасть.